В прошлом году я выступал за деловой игрой по бизнес-кейсам. Было достаточно интересно, надеюсь, студентам понравилось. Студенты делились на команды, на группы. В частности, мои были бизнес-кейсы. Мы разрабатывали какие-то конкретные задачи и разрабатывали пути их решения. Этих задач на примере действующих рыночных отношений, на примере действующего бизнеса. Возникали достаточно интересные теории, достаточно интересные мнения, были споры пришли потом к нескольким вариантам, даже во многом неожиданным для меня. С точки зрения непосредственно методов преподавания, могу сказать даже лично от себя, что использование таких активных методов обучения, как и квесты, и открытые лекции, какие-то тренинги, деловые игры, безусловно, все-таки оставляет намного больше каких-то навыков, и навыков практических для студентов. Они наиболее запоминающиеся, и, как мне кажется, такие методы должны повсеместно внедряться. Использоваться, потому что именно они а, дают студентам возможность перевести уже что-то практическое, что они смогут потом активно использовать в своей уже профессиональной карьере. Определенно это эффективнее, нежели чем сидеть в аудитории и слушать сухой заученный материал на протяжении нескольких часов. поскольку зміна деятельности, спочатку ти сконцентрирован умственно, затім ти, наприклад, граєш в футбол. Ми також проводимо чемпіонат по футболу среди стран участниц, Все таки це является намного більш ефективним. Вже стала непорушною традицією у рамках школи протягом усього тижня проводити дні культури країн. Учасники демонструють відео знайомлять з історією своєї країни з її традиціями. Сражнім відкриттям для багатьох іноземних гостей і святкування дня Івана Купала. У цей магічний час хлопці та дівчата з різних куточків світу загадують бажання на майбутнє, пускаючи вогники по воді, водять хороводи та танцюють до світанку. Таке забути просто неможливо. хочу сказати, що я щаслива бути тут. Я вперше в Україні та у Донецьку. Дійсно, нам тут дуже подобається. Дес риди саме скулентбіневерсамерсколсодиси деферст тайм honored to be here. Я вперше у такій школі, і це велика честь бути тут. найбільше сподобалась програма. все організовано та наповнено. Дні промайнули так швидко, що ми навіть цього не помітили. також тут дружня атмосфера. Прекрасні люди, ігри, квести та традиції all over the world. Для мене найбільш цікаве те, що тут люди зі всього світу. Тож це добра нагода дізнатися більше про інші культури та про те, що відбувається в інших країнах, наприклад, в економіці, і що є різного та спільного між нами. Це цікаво для мене. Симолер Садацвеінтеснфамі. Участь в летних школах дает студентам возможность максимально расширить свой информационный пространство. набути новые профессиональные навычки, новый опыт, а э, иногда даже майбутние месяцы стаживания, або работы. Во-первых, повышения уровня английского языка. Это первое. Это то, что дает летняя школа в первую очередь. Ты общаешься на протяжении пяти дней с иностранцами. Это на самом деле очень много. Потому что приезжаешь с одним уровнем английского языка, уезжаешь с другим уровнем. Прежде всего дают то, что встречаются разные ментальности, люди друг к другу становятся терпимыми, толерантными. Я бы на второе место поставила учебу, потому что опять же у всех разные системы образования и, конечно же, у всех разный опыт в плане обучения примерно все одного уровня, но масштабы знаний, горизонты знаний. У кого-то выделено больше направление в сторону бизнеса, у кого-то по развитию бизнеса, у кого-то выделено в сторону аналитики. Вот. Они здесь узнают, больше, наверное, чем они могут узнать в закрытой территории, в закрытом пространстве. И, конечно же, контакт, потому что уже многие обменялись адресами, друг к другу будут ехать в гости. И опять же, возможность познакомиться с теми, кто может дать возможность в дальнейшем продвигаться в науке. Потому что идут конференции, мы много упускаем, потому что информационный поток достаточно огромен, вычленить что-то главное сложно. А при контакте личном, конечно же, уже выбираешь для себя приоритеты, направления и проще. Для ваших студентов, которых вы с собой привезли, прежде всего, приоритет в этой поездке в чем заключается? Приоритет в том, что внешнеэкономическая деятельность, опять же, обширное направление да, имеет. И здесь у них образуется... Наверное, более полная картинка внешней экономики. Это не закрытая экономика одного государства. Здесь много государств, представителей. И общаясь, и в экономической обстановке они, естественно из рук в руки передают эту информацию, расширяется, конечно же, кругозор, и знание, уровень знаний увеличивается, именно это самое главное. Самая большая перспектива, как мы говорим, это experience. Опыт, опыт и еще раз опыт. Мы все нацелены на то, чтобы в будущем занимать хорошие должности, а для этого безусловно нужны таланты и способности и умение работать. И вот именно летняя школа предоставляет нам такую возможность вот в течение всего периода обучения в университете научиться как-то под приобрести. Ну и все-таки также хотелось бы сказать, что это языковая практика, это огромная языковая практика, потому что не у всех, к сожалению, наших студентов есть возможность выезжать за границу, а здесь вот, пожалуйста, все иностранцы уже у нас практикуйте сколько хотите. И также эта практика языковая в плане бизнес делового английского языка, что является большим плюсом, поскольку большое количество компаний у нас в Украине и в Донецке требуют специалистов с созданием именно делового английского языка. Это тоже хороший формат для такого скажем, не фа, ну, как бы общение не совсем, может быть, устоявшегося в рамках вуза. Действительно, здесь такой, царит атмосфера немножечко неформальная, но она достаточно благоприятна для того, чтобы найти определенные точки соприкосновения, показать себя студентам только с наилучшей стороны. А, безусловно, те лекторы, которых мы приглашаем, мы стараемся, чтобы это были практики, которые действительно интересно донесут определенные экономические моменты. Безусловно, на протяжении, опять же, долгих лет у нас есть такой негласный отбор, когда студенты, проявив себя на лекциях, дискуссионных э, играх, э, деловых мероприятиях, они попадают и имеют возможность, в общем-то, получить в дальнейшем работу. Поэтому мы стараемся и этот формат соблюдать для того, чтобы помогать нашим студентам осваиваться уже в будущей жизни. У неформальной обстановки налагаются связки и между молодежными организациями разных стран. В этом году на встречу с украинскими коллегами приехал и представитель молодежного парламента в Германии. Мы будем здесь и постараемся какие-то связи развивать между нашими коллегами. И будем там надеяться, что у нас все получится. И в дальнейшем будем сотрудничать, сотрудничать не только с другими странами, а в том числе и особенно с нашими украинскими партнерами. Самый стержневый вопрос в данном случае – это молодежь, молодежный парламентаризм, который надо развивать во всех странах мира, потому что в данный момент. в тема актуальна Стати учасником школи може кожен бажаючий студент. Для цього треба лише подати заяву та підготувати наукову статтю на одну з тем, пов'язаних з міжнародною економікою. У завершенні школи кожен учасник отримує сертифікат, а найкраще ще й особливі відзнаки дипломи, грамоти та подяки. Проведення літніх шкіл сприяє розвитку як відносин між вузами України, так і з іноземними навчальними закладами. Це дійсно унікальне явище, особливо для пострадянського простору. В стране у нас э, таких школ нет, насколько я знаю. Очень бы хотелось повторить опыт этой школы Донецкой, потому что вы для нас, э, естественно, это мерка, на которой еще долго-долго расти. И мы контачим очень плотно с Сербией. Там активно развиты молодежные летние школы, и наши студенты э, примерно в количестве 90-100 человек каждое лето уезжают в летние школы в Сербию. Близкий менталитет, близкий язык. Э, но школа не столько экономическая в Сербии, сколько языковые. Вот. У нас большая проблема, Многие наши студенты, наші сожалению, недостаточно владеют иностранными языками. Головний досвід у житті людини, як стверджують історики, знайомство з іншим досвідом. А подібні міжнародні школи це зручний спосіб не витрачати даремно довгі літні, місяці, а шанс наповнити своє життя новими фарбами та враженнями. Miška banja, toplá voda, za je živa zgoda. Miška vanja, toplá voda, za je živa zgoda. Mi nišli je, je, ne raklije, ne bez raki.